Вы должны прекратить. Именно этого они и добивались. Они питаются магией, что внутри вас. Как они могут использовать нашу магию? Это ведь магия дружбы. С тех пор, как вы образовали группу, вы позволяете этим сиренам подбираться к вам. Я никогда ничего не говорила, потому что чувствовала себя не в своей тарелке. Я не так давно имею дело с этими дружбо-штучками. Мне еще многому надо научиться. Но я точно знаю, что если вы не сможете преодолеть эти мелкие проблемы, магия дружбы превратится в нечто другое. Не могу поверить, все это происходило у меня под носом. Я и не заметила. Я должна знать ответы на все вопросы. Но все, что мне удалось сделать, это подвести вас. Не думаю, что хоть кто-то может знать все ответы. Но ты можешь рассчитывать на своих друзей во время их поиска. Наверное, ты права. Вперед! Нам надо выбраться отсюда. Спайк! Прости, что так долго. Я искал кого-нибудь не под чарами сирен, чтобы помочь освободить вас. Почему она не попала под влияние чар? Никогда не снимает наушники. Вперед! Пора всем показать, что у нас еще осталось немного магии дружбы. Есть только один способ показать это. Мы снова собираем группу. Мы снова собираем группу. О, какое конкретное контрзаклинание мы сыграем? Я думаю, не важно, что мы будем играть. Главное, чтобы мы делали это как друзья. И у меня есть отличная песня на примете. Ее написала Флаттершай, она потрясная. Мы тут собираемся мир спасать. По-моему, это надо делать со стилем. Рарити? Я боялась, что ты никогда не спросишь. Посмотри на нас, для вас есть пара фраз. Время пришло свершится колдовство. И как мы собираемся переиграть их отсюда? Сила звука вдруг все сметет вокруг. Можете бежать, заставим вас стоять. Провожайте нас, признайте, мы нужны вам. Наш свет не угас, пришел награды час. Провожайтесь и признайтесь, нас и нас искрится музыка в нас. Нам не нужна толпа, признание от всех. Не важно, что найдем, позор или успех. Одно лишь нужно нам, пустить как по волнам эту песню, эту музыку в душе. Это шанс твой год не упусти. Сомнения прочь, свободу найди. Эта музыка тебе путь осветит в темноте. Вперед твоей звезде. Рейнбовс хотят устроить настоящую битву групп? Так давайте сразимся. Ждали мы давно, закончим колдовство, разрушим все вокруг, слушай наш победный звук.
бомба все взорвет сейчас. Хоть против нас мы все, на нашей стороне сияет дружбы свет. В сердце музыка слышна, дружбы магия сильна. И все вместе, если честно, больше тьма не страшна. Подпевайте песни вслух, ритмы